Дима, я надеюсь, что американец сделает то, что ему положено в Нью-Йорке. Группа подтвердила правила игры? Да, самое главное захватить ядерное оружие, чтобы это не стоило. Как с французской полицией? Если бомба взорвется, то будет обвинять Россию. Тогда миллионы погибнут. Несколько мертвых полицейских — ерунда по сравнению с этим. Соломон, долбанный псих. Даже после того, что случилось, все равно хочет реванш. Соломон может быть и псих, но точно знает, чего он хочет для достижения своей цели. Дима, ты помнишь, последний раз мы здесь были по Триумфальной арке, могилы неизвестного солдата. Помнишь, что ты сказал? Что если бы люди осознали, какое воздействие мы оказываем на мир. Да, сегодня несколько человек узнают о том, что мы сделали для человечества. Понимаешь, я все время думаю об этом. Меня это мучает. Но я себе это стараюсь подавить. Приблизимся к обмену. Мы в зоне поражения от фондовой биржи. Дима, зажигаем блокиратор. Соломон не сможет активизировать ядерный чемоданчик с расстояния, если мы будем в близости от него. Вот они, мы приехали. Вот здесь. Готовься. Помни, в ядерный чемодан не стрелять. Он может повредиться, распространить энергию. Все готовы? Давай, жми на газ. Давай. Пошли быстрее. Меня! Через автопарк. Вниз на уровень Д, потом вверх по лестнице. Есть контакт. Двое впереди. Дима, убери их. Убей! Цель тебя!
влево, давай влево. А зачем загазовывать все помещение? Кто знает, может быть, отвлекли внимание, сейчас это не важно. Нам главное найти ядерный чемодан. Хорошо. Через тот проход там должны быть ступеньки. Дима, на точку. В комнате никого. Смотри, они заманивают людей перед газовой атакой. Дима, возьми по флангу! Куда, Кирилл? Прямо! Блядь, узнай положение наблюдателей. Топор личму, сообщи расположение факела, прием. Основной торговый этаж, вон, туда. Проверил! Наведи на них фланговый огонь! Основной торговый этаж, вон, туда. Давай, Дима! Чё? Он ускалывает! Проламывай!
должны держать его в достижимом радиусе. Он покидает здание! Тихо, дорогой, ну чего ты? Ну ё-моё, шевели! Эй, двигай! Идите у двери! Подожди. Мы кладем под обстрельный огонь. Дай полиции загнать его сюда, тогда мы его захватим, понял? Сзади микроавтобуса. Давай! Все проверено! Я не вижу бомбу! Иди вокруг автобуса! Смотри за своей левой стороной! Левой стороной! Вот, он идет вниз по улице! Двигайся быстрее! Расчистите их! Левой стороной! Давай! Все проверено! Давай, давай, иди! Кого? Через арку! Черт! Давай! Давай, иди за бомбой! Нет! Оставь меня! Мне конец! Я... Давай, не можем оставаться!
должны следовать его приказу. Давай, Диму! Вперед давай! Нам нужно идти! Пошли! Мало! Блядь, горяние, ёпта! Я ранен! Ай! Обезопасил это? Что за херня, блядь? Это же пустышка, не ядерное оружие, блядь! Топор лишь ему где факел?